Всем привет! Сегодня буду осуществлять замену ремня генератора. И ну, к заводе. Сейчас посмотрим, как висит ремень. Вот включай печку пока что. Вот печку. Обогревы. Вот слышал? Выключи обогревы. Обогревы выключили. И все, тишина. При нагрузке ремень свистит. Загоняем в гараж и разбираем. Сейчас будем зажигать вот такую печку. И вроде бы, да, снимаем, но там второй ремень. Честно сказать, еще ни разу не менял. Именно на 1.6. На 1.8 на Ford Focus, да, там просто здесь идет затяжной ролик, его раз. Но есть маленький ремень, который приводит муфту кондиционера в движение. В любом случае его, наверное, надо сейчас будет скидывать. После этого только откручиваем этот генератор и пробуем, меняем ремень. Маленький ремень кондиционера, конечно, его надо сейчас заменить, но не буду. Денег не так много. Если будет плохо работать, летом поменяю. Так, для начала залезли под машину, смотрим, как загнила защита. Это, конечно, писец. Вот у нас ремень второй, который вот муфта сам компрессор кондиционера. Нам нужно снять вот этот ремень, а тот старый ремень я срежу и попробуем одеть новый. Сейчас для начала снимаем защиту. Открутили передние болты. Здесь смотрим, какие на защите выемки. Эти ослабляем и защиту просто выдергиваем. Надо будет ее чуть-чуть домкратить, колесо прокручивать и отверткой поддевать. А, он так снимать? Да, а тот ремень срежем. Вот так. Вот, смотрим. Вот видим, вот этот ремень нужно менять. Это ремень генератора. Вот это ремень кондиционера. Вот, а одеть нам никак не получится. Снимаем этот ремень, после обрезаем этот, а по ходу покажем. Ставим пятую передачу под домкрателя. Вот, покрути, Денис, колесо, чтобы у нас ремень вот этот ходил. Можно, конечно, съемником воспользоваться, но будем по старинке. Так, давай отвертку. Оба! Вот так поддели. Снимаем этот ремешок. Так, Денис, дай-ка ножичек. А этот ремень срезаем. Вот так берем и все, срезали. Так, откидываем бачок гура. Но это опять я не от себя. Меняю первый раз, а ну, по крайней мере люди говорят так. Бачок гура в сторону. Не вверх это. Там у нас она вот так откинули. Так, на 15 головка. Так, а здесь от торкс. Зачем торкс? А здесь со шпилькой. Вроде бы. Ну, ослабь ты его сначала.
болта сорвали. И снизу вот здесь тоже болтик ослабляем. Ослабляй вообще. Также снизу болт, также головка на 15. Все, и откручиваю. Но нижний болт должен быть обязательно ослабленный. Выкручиваем также шпильку. Если шпильку не выкрутим, то получается мы просто, когда поставим ремень, мы не сможем генератором, как бы сказать, регулировать. Вот так вот выкручиваем. Да, помажем. И вот так вот генератор ходит. Все, сейчас пробуем, накидываем ремень в той же последовательности, как он стоял. Вот так монтажкой давим, рукой закручиваем. Ну вот, короче, как-то так, а то неудобно. А вот так закручиваем нижний болт. Когда с ремнем чуть-чуть неудобно, но в принципе нормально. Ремешок стоит на своем месте. Даже по памяти, я думаю, ну он намного туже, конечно. Так, давай, Денис, тот ремешочек маленький. Даже если этот ремень будет маленький летом, мозги парить, здесь с краю его поменять вообще не проблема. Его надо как-то, блядь. Подожди, ты мне отверточку дай. Да не надо, все, он одевается. Вот и все. Вот заняло у нас часа полтора где-то. Поменяли ремень. Все? Да. Так, после замены ремня выехали на улицу. Включаем дальний, к примеру, обогрев заднего, обогрев лобового. Все, даже, к примеру, это. Так, кондиционер. Печку на максимум. Даже аварийку. Что еще, блин, включить? Даже дворник. Смотрим. Вот так дело было в ремне. Еще раз посмотрим. Все. Работает, ремень не свистит. Все, всем пока. Удачи.